спасибо деду за победу, за те военные года, за то, что он за нашу землю в атаку смело шел всегда, за то, что годы молодые не пожалел он потерять, за то, что родину не дрогнув, ушел мальчишка защищать, за то, что не было там трусов среди друзей однополчан, грузин, узбеков, белорусов, татар и молдаван, за то, что грудь свою подставил под пули, бомбы и штыки, освобождая нашу землю, деревни, села, городки, за то, что плакал, как мальчишка, когда друзей он хоронил, за то, что память о погибших в душе и в сердце сохранил, за то, что мы живем на свете без взрывов бомб и без стрельбы, за счастье жить, как вольный ветер, не зная ужасов войны. Спасибо деду за победу от всех российских матерей, за то, что он во имя мира с собой закрыл чужих детей. Уходят в вечность ветераны, отцы становятся мудрей, и встали внуки на защиту России, родины своей.